привет! Наконец-то я решил собрать водянку, ту, на которую долго ехали комплектующие из Алиэкспресс. Ну, в общем, начнем видео, наверное, с обзора, краткого обзора всех комплектующих, которые нам понадобятся. Ну и первым, конечно, у нас будет водоблок, обзор на который есть на канале. Вместе с водоблоком идет вот такой металлический бэкплейт. Вот такие вот два фитинги. В принципе, неплохого качества, но мне они чуток не понравились. Я чуть позже расскажу почему. Ну и такие вот крепления к нему. Дальше у нас идет помпа CS600, скорее всего, маркировок никаких нет, но она очень похожа. Она шла в комплекте с вот таким вот резервуаром, обзор которых также есть на канале. Ну, вместе с вот этой помпой и резервуаром также шли фитинги, два таких вот, и они как бы мелковаты, даже по сравнению вот с этими, даже на глаз видно, что они меньше. Также соединительная муфта и две заглушки. Ну и также крепеж для резервуара и помпы, так сказать. Ну, я их использовать, скорее всего, не буду, для уменьшения вибрации, так сказать. Следующим у нас идет радиатор, обзор которого также есть на канале. Вот такой вот радиатор, 120 на 240, медный, ну или частично медный, камеры точно с латуни, ребра и каналы вроде бы как медные, ну похоже на медные, но это не точно, как всегда. Также в комплекте с радиатором крепежи и две резиновые прокладки для уменьшения вибрации. Также я прикупил достаточно много, ну немного, но вполне должно хватить фитинга вот таких вот. Обзор их тоже был на канале. Вот эти фитинги мне понравились, они более качественные, как раз по цвету мне подходят. И что самое главное, вот эти черные фитинги, они лучше зажимают шлангу. Вот такую шлангу. Шланга из ПВХ, купленная на рынке или в магазине хозтоваров, уже не помню. В общем, вот такая 10 стенка 1,3. И вот что самое главное в этих черных фитингах, это то, что при насадке этого фитинга на эту трубку он очень плотно заходит. Вот. И хорошо зажимается. И при зажатии, даже вот так вот не сильно, его практически не вырвать отсюда. Вот так вот. Сидит, можно сказать, мертво. Вот даже снятый плохо снимается. Что касается этого фитинга, он вроде тоже ничего, но для него нужна трубка с большей стенкой. Вот он хорошо садится
на трубку очень легко надевается. Ну, зажимается тоже легко, конечно же. Ну, и держит он никак не держит. Вот так вот. Легко вытаскивается. Об вот этих фитингах я вообще молчу. Эти фитинги, скорее всего, ну не скорее, а точно для трубок более меньшего диаметра. Тут он вообще никак не держится. Ну, естественно, зажим, вот, даже гайка с трудом налазит. Но это понятно, что на трубку более меньшего диаметра. Ну, я накручу. В принципе, он будет держать. Вот он тоже держит. Ну, видите, он как бы тоже выскакивает. И я для себя решил самые надежные фитинги это вот такие вот черные. Обзор на которые также есть на канале. Еще раз повторю, если я это не сказал. Ну, эти фитинги, эти и вот эти фитинги я не буду использовать в сборке своей водянки. Почему, я уже рассказал. Для обдува радиаторов купил вот такие вот две вертушки в местном магазине. Цена достаточно невысока, можно сказать, почти как на Алиэкспрессе. Ну и, конечно же, нам понадобится жидкость. Жидкость я возьму обычную дистиллированную воду. Вот целая 5-литровая баклага. Ну, 4,6 скорее всего. Ну, не суть. Стоит она вообще копейки. Да, еще про фитинги. Фитингов я после того видоса с обзором я еще докупил. И того у меня их 10 штук. Вот так вот. Зачем так много, я позже объясню. Вот такие вот комплектующие нам понадобятся. Полную стоимость по каждым комплектующим и суммарную тоже я выведу в отдельной таблице. Ну что ж, приступаю к предварительной сборке к своей кастомной водянке. Для этого нужно демонтировать некоторые вещи, такие как кулер с процессора, видеокарту для удобства, снимаем вентилятор с радиатора. Затем снимаем сам радиатор. Ну и дальше снимаем крепежей самого радиатора. Крепим бэкплейт водоблока к материнской плате. Вот так выглядит бэкплейт, прикрепленный к материнской плате, и крепежи водоблока с другой стороны, к которому крепим сам водоблок. Можем сразу накрутить фитинги на водоблок, предварительно сняв зажимные гайки, чтобы потом их надеть на шланг.
Снимаю 240 миллиметровые вертушки с верхней части корпуса. На место двух 140 миллиметровых вертушек ставлю радиатор 120 на 240, который крепим к крепежным местам вентиляторов с помощью специальных металлических переходничков. Приступаю к нарезке шланг. Предварительно края подравниваю ножницами. Надеваем шланг на один фитинг, зажимаем гайкой, затем примеряем примерное расстояние к второму фитингу, отрезаем, надеваем гайку и тоже зажимаем. Дальше переходим к следующему участку и повторяем процедуру. Порядок отмерки и нарезки шланг может быть любой. Я начал сначала с водоблока на радиатор, с радиатора на резервуар, с резервуара на помпу и с помпы на водоблок. Вы можете прикидывать шланги в любом удобном для вас порядке. Если на изгибах не использовать уголки, то стоит учитывать радиус изгиба шланги, потому как малый радиус изгиба может повлечь за собой перегиб шланги, что в свою очередь затруднит циркуляцию жидкости в контуре. Итак, пробную сборку я завершил, цель которой была отмерить и нарезать шланги. После чего я контур достал из корпуса, и теперь он в собранном виде вот лежит на столе. Я еще думаю залить воду, несколько дней погонять, проверить, нет ли нигде протечек, проверить, насколько сильно зажимать гайки, особенно на помпе. На помпе там видно, резьба слабая, лучше сильно не затягивать. Если сильно затянуть, можно сорвать резьбу. Поэтому вот такая вот проблема в этой помпе. Резьба там пластмассовая, она тонкая. Поэтому лучше сильно не затягивать. Так, и теперь самое интересное, зачем я брал больше фитингов. Ведь там же в комплекте идет муфта, чтобы помпу подключать сразу к резервуару. Если подключить помпу сразу к резервуару и резервуар крепко закрепить на стенке корпуса, то вибрация от насоса будет передаваться резервуару и от резервуара идти на корпус. А так получается, резервуар с помпой соединен гибкой шлангой. И вибрация от насоса не будет передаваться на корпус и так далее. А сам насос, то есть помпа, будет устанавливаться на небольшую вибропрокладку. Вот, например, кусок поролона или еще чего-нибудь. В общем, я, наверное, еще промою контур чем-нибудь. Заодно померяю, сколько жидкости нужно мне для контура. И может быть даже со временем или
раньше прикуплю профильную жидкость, чтобы потом не менять, залить и забыть на хотя бы на год. Ну вот так вот. Второй этап по сборке и подгонке водянки как бы завершен. И следующий этап будет уже готовая полная установка контуров в корпус на постоянное время. Итак, прошло немного времени после сборки, ну как немного, где-то месяц. И в общем целый месяц контур был залит дистиллированной водой, ну и время от времени гонялся. В общем, грубо говоря, после месяца использования никаких протечек, все нормально. Единственное, шланги ПВХ стали немного белого оттенка. А так ничего нигде не протекло. Да и времени у меня как бы ставить не было. В общем, вот так вот выглядит контур в собранном виде, но не в корпусе. Так вот, и насчет шума от помпы. Вот помпа лежит, просто лежит на столе, без каких-либо подкладок. Когда мы ее включаем, гул довольно так неплохо слышно. Должно быть на микрофон слышно. А если взять кусочек поролона, ну, буквально вот такой валялся какой-нибудь, и подложить, и вибрации сразу стает меньше. Некий шелест остается, но вибрации практически нет. Точнее, как она есть, но она не передается на поверхность стола. Точно такая ситуация будет и в корпусе. Ну что ж, буду сейчас сливать воду и монтировать систему в корпус. Часть монтажа, может быть, сниму, а может быть и нет. Посмотрим, как будет получаться. И еще стоит отметить, наверное, за время, так сказать, теста контур был залит дистиллированной водой и на протяжении месяца время от времени гонялся, ну и находился, грубо говоря, на дневном свете. И за это время в контуре образование посторонних биологических организмов не замечено. Перед этим корпус был... Перед залитием дистиллированной воды контур был промыт раствором марганцовки с водой.
по моему мнению, как мне кажется, если контур не продезинфицировать и залить дистиллированную воду, то за счет того, что часть элементов контура была где угодно, туда могли попадать бактерии, пыль, ну и всякая всячина. Так как дистиллированная вода не должна содержать микроорганизмов, то микроорганизмы могут в ней завестись от того, что контур может быть немного нечистым. Поэтому на усмотрение каждого, конечно, но я так думаю, контур стоит продезинфицировать чем-то, промыть перед заливкой в него дистиллированной воды. Насколько долго такой системы хватит, сказать трудно, нужно проверять. В чем я вижу плюсы сборки контуров в два этапа, так сказать. Первый для примерки, а второй уже основной. Первое — это отмерять и подогнать трубки. Можно взять самые дешманские трубки и их подогнать. После чего вынуть контур и, зная общую длину трубок, можно купить более дорогие силиконовые или еще какие вам захочется. Второй плюс, примерно как и с трубками, но с жидкостью. Если есть желание заливать профильную жидкость, но не хочется высчитывать и искать по форумам, сколько жидкости нужно, то тоже неплохо для начала собрать тестовый контур, залить в него дистиллят, слить и узнать объем жидкости. После чего по этому объему можно купить любую профильную жидкость или смешать дистиллят с антифризом. Но это уже кто как хочет. Также еще небольшой плюс сборки в два этапа — это проверка на протечки, потому как в корпусе в собранном виде контролировать протечки гораздо сложнее. А в открытом стенде все отлично видно, и даже если где-то что-то протечет, это будет хорошо заметно и как бы ничему не повредит. Вот так вот. Что касается силы затяжки фитингов в резьбах, здесь, в общем, на всех резьбах. В общем, на помпе резьба слабая, как на подаче, так и на обратке. Поэтому тут сильно лучше не затягивать. Лучше вообще от руки, лишь бы немного прижать резиновую прокладку. На радиаторе можно зажимать хорошо. На водоблоке и резервуаре в принципе тоже. Ну, не так сильно, конечно, как на радиаторе. Ну что ж, наконец-то я закончил сборку своей первой кастомной водянки из комплектующих из Китая, обзор на который ранее был на канале. Процедура финальной сборки практически не отличается от предварительной. Единственное, она становится легче, потому как шланги уже нарезаны и практически ничего уже не нужно подгонять. Поэтому видео по финальной сборке будет отсутствовать. Вот так вот все выглядит. Красная подсветочка. На крышке с окном тоже есть подсветочка, которая светит внутрь в корпус. Покажу чуть позже.
Ну что, пробежимся немного по элементам. Начнем с резервуара. Прикреплен он возле корзин сбоку. Прикреплен он по кустарному, проволочкой и веревочкой, но пока он не падает, пускай стоит. В будущем надеюсь заменить. От резервуара трубка через колено выходит и идет на помпу. Помпа лежит на мочалке для виброгашения, чтобы вибрация не передавалась на корпус. Дальше из помпы идет на водоблок. С водоблока на радиатор, который стоит у нас уверху. Дальше все возвращается в резервуар. Вот такая вот простая система. Буду заканчивать видео и буду делать потихоньку тесты на температуры с водянкой, которые будут в отдельном видосе. Всем спасибо за внимание. Рад, если мое видео было вам полезным. Не забывайте поддержать канал лайком, подпиской и просмотрами. Всем всего самого наилучшего и до скорых встреч!